Вот это ЖК Сити в стиле нью-йоркских небоскребов. Вот его строят. Вон там. Вот, называется Сити Савеловский. Савеловский Сити. Тележки от магазина Метро. Вот. А магазин Метро вход платный в него. Нам надо покупать какую-то карточку абонентскую. Иди. Жилой квартал в стиле нью-йоркских небоскребов. Да, он ремонтирует. И вот в этих зданиях работают офисные сотрудники. Так много-много. Каждый день они идут на работу с 10. Там есть столовая. Мы ходили в столовую. И там все офисные сотрудники обедают. Ну, так как это называется элитный ЖК, то цены там демократичные в столовой. Потому что офисные сотрудники, там очередь большая, народу, ну прям очень много. Вот во всем этом здании народ. Вот, соответственно, цены дешевле, конечно. Написано Савеловский Сити. Вот он такой. Ну, там очень много этажей. Вот парковка наземная. Сегодня мало машин стоит. Обычно много. Вот тут вот офисные сотрудники сидят. А мы едем в Измайловский парк. Ну, там от метро еще 25 минут до Измайловского парка. Далековато. А потом планируем на МЦК сесть на Соколиной горе и кататься на МЦК. Бизнес-ланч 249. Папа Джонс. Чайхана. Вот офис продаж Савеловский Сити. Кофейня. Тут все. Флакон. А, дизайн зовут Флакон. Модуль банк. Вот кафе-столовая. Вот она для офисных сотрудников. Там много мест. Всегда все занято.
тут вот что-то делают. Посмотрим. Там перекресток, экспресс маленький. Тут много офисов. Вот как красное здание, вот то здание, это все офисные работники сидят. Сейчас будем переходить железную дорогу. Я вам покажу. Вот железная дорога. Вот это вот нерабочая рельса. Вон та. Потом ездит Аэроэкспресс до Домодедово. Тут хлебзавод. Вот тут тоже офисы. Вон зеленое здание офиса. ЦФР, Актион. Вот. Вот люди переходят. Когда он звенит и красным горит, значит надо стоять, поезд едет. Но все равно идут, потому что поезд еще далеко. Вот зеленый горит, можно переходить. Надпись «Берегись поезда». Берегись поезда, берегись поезда. Вот так, вот так. Так, так, так. Вот так. Вон там рельс. Вон там много рельс, очень много. Вот, вот красным загорелся. Поезд едет. Зазвенел. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly. Crawling around, searching for higher ground. Can't see in front of me, my enemies. I've tried every possibility, ability to know if I can bleed. If that's what you wanted, you won't get it tonight. 'Cause I can fly, I can fly. I can fly. I can fly.
Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven sent. We'll meet tonight. We have our backs whenever our phones come by. This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces. Castles and dragons, the battle begins tonight. Are you with me? This is our kingdom and we won't run tonight. We are a team. Castles and dragons, the battle begins tonight. Are you with me? This is our kingdom and we won't run tonight. We are a team. We can do anything together if we just try. And as long as we have our backs whenever our foes come by. This time we will win. This time we'll have to join forces. This time we will win. This time we'll have to join forces.